Ребенок рождается, мама сразу на сосок, женщине пальчик намочит, и на сосок, и в серу его, и на сосочек женщине. И ребенок с первым глотком получает серу. Это защита от аллергии. Вот. И я тоже рекомендую. У нас есть такое растение ластовень. Ластовень – это растение антитоксикум, то есть противоядный. Он выводит токсины. Первое, с чего я начинаю лечить любую аллергию, это даю ластовень. Вот такой ложкой, такая ложка. На язык и запить водой. Все. И 3 недели вот такая ложечка ластовень. После ластовения идет сера. Серу тоже такой же ложечкой, без верха. Тоже она никакого вкуса не имеет, абсолютно сера. Вот. Если у вас проблемы какие-то с сосудами, то лучше всего сосна. Сосна, пихта, ель. Если вот там, ну и гипертония, там и гипотония, вообще, когда сосуды загрязняются, то лучше всего, конечно, брать хвойные. Хвойные хорошо чистят. Они, во-первых, бронхи чистят. Любые бронхи, это вы знаете, что любое хвойное при кашле, при бронхитах, при астме бронхиальной, вот, они применяются. И взять это самое, вот их попить просто. Я, знаете, беру вот такой величины ветки хвойные, 3-4 ветки, и кладу их в этот самовар, в чайник. В чайник кладу, и вот они 3-4 там, на 3-4 дня. Они там день, 2, 3 лежат. И вот это вскипел чай, налили, вскипел чай, налили. То есть чай именно с отваром хвойных, любых. Какие. В любое время срывать? В любое время. Любое. Любое, и весной, и осенью, и зимой. Вот сейчас подошли к любой елке, нарезали вот таких веточек, и себе в чайник кладите, и все. Это очень-очень хорошо. Потом, знаете, что бывает климактерический период тяжелый. Вот ко мне вчера женщина приходила, вчера была суббота, она пришла, у нее приливы частые, климактерические приливы. И она себе очень хорошо корой сосны. У меня есть такой так называемый пинкор. Ну, это мой препарат, пинкор. Это кора сосны. Кора сосны, вот это она молотая кора сосны, она очень хорошо применяется при приливах, приливах климактерических. Если, допустим, лечить онкологию, то первые 3 недели я даю болиголов и осину. Осина защищает печень, а болиголов противоопухолевое действие имеет. Потом аконит, им Солженицына вылечили аконитом. Потом аконит 5 капель на 100 воды, 3 недели, 1 раз в день. И 1 раз в день, допустим, можно взять одуванчик маленький, но тоже корни одуванчика, вот маленькой такой дозировочкой, на язык и запивается водой. Потом чистотел я даю. Потом мухомор. Сейчас я ее омегой заменила, мухомор. Мухомор – это очень хорошее средство, но мне, например, нравится, я не могу вам рекомендовать, но мне, когда я увидела, как мухомор едят, я сама его стала есть. Я его, как его едят? Его берется шляпка мухомора, 4-я часть откусывается, проживайте, проглотите, и все. Он вкусный, мухомор приятный. У меня многие пациенты, это противоопухолевое действие. У него вообще много действий у мухомора. Но в том числе он тормозит рост опухоли.